Еще раз доброй ночи. То, что я сейчас буду делать, называется перекид. Перекид порчи, либо какой-то болезни и так далее, с одного человека на другого. Если вы идете в колдовство, то вы должны готовы делать все, что нужно. Если вы такие высокоморальные, в кавычках, люди, то идите в монастырь. Поскольку в колдовстве ничего нам не дико. Если нам разрешают, нам дают, значит, нам можно это сделать. И ни о какой карме, ни о каких наказаниях речи не идет. Это все ерунда. Если бы должно было быть наказание за наши деяния, нам бы не дали власть, силу и волю это сделать. А как мы используем эту силу, это уже моральное качество каждого человека. Но при том отмечу, что отмороженным людям сила не дается. Такие люди, сколько бы ни делали, у них не получится ничего. Сила дается людям разумным, которые просто так не разбазаривают, не ходят всем подряд, делая порчи, чтобы вы это знали. И если мы делаем перекид, значит, оно того стоит, значит, дошло уже до точки кипения, и поэтому мы это делаем. Лишних вопросов не задаем. Делаю, значит, так надо. Есть принципы, по которым я руководствуюсь, и руководствуется любой зрелый, нормальный практик. И эти правила приписаны нам, когда мы начинаем действовать. Первое, не трогать беременную женщину, если эта женщина невиновна и невинна. Не трогать невиновную душу, не трогать ребенка. И во имя денег не убивать человека для того, чтобы овладеть его имуществом, его домом, его супругом и так далее. Неважно, заказ это, либо мы сами это делаем. Если мы хотим, мы можем это нарушить и сделать. Но потом мы будем платить не жизнью, не кровью, не чем-то еще, а большими потерями, потому как невинную душу трогать нельзя. Но если человек сам напросился, нарвался на это все, был предупрежден не раз, не два, то вполне можем взять его фото и перекидывать болезни с себя, с других, сколько угодно, поскольку перекид – это самый эффективный метод снять с одного человека на другого. Когда мы изгоняем бесов, мы снимаем всякое скверну, всякое сделанное, порчи и так далее, снимаем с человека, то, естественно, этому бесу приходится долго кружить, найти себе новое место, жертву. И вообще это опасно, мы расплачиваемся своей силой. А когда мы перекидываем его, то он очень быстро уходит, потому что он сразу же находит себе жертву. А значит, мы можем избавить человека очень быстро от всего. В данный момент я не снимаю алкоголизм, я снимаю изначальный симптом, усиливаю волю человека, а все остальное решает сам человек. Поймите правильно, мы не вправе лечить от этого, и мы не сможем ничего сделать, если у человека нет жалости к близким людям, если у него нет стыда, совести, моральных принципов. Это невозможно исправить. Но изначально снять все эти симптомы, помочь укрепить человека для того, чтобы дальше он сам действовал, это мы можем сделать. Вот в этом помогает перекид. Итак, имена не называются, ложатся фотографии. В древние времена, если не было фотографий, ложились две вещи. Порченного и того, на кого перекидывали, чтобы вы знали. Вещи, волосы или что-то еще. Называется это мумиё, жертвы, то есть часть чего-то, жертвы. Итак, ставим две церковные свечи в перевернутом виде. Ритуальный нож. У меня он кованый нож, очень такой необычный. Вот так ложим пока нож. Здесь вода находится в емкости. Можете любую емкость использовать. Здесь она обожженная, поскольку это для обкуривания. Но, естественно, оно используется с годами. Особых там прикрас на столе не обязательно, поскольку это немножко такой ритуал непраздничный. Итак, начали. Да, сыпем соль сверху. На фотографии человека, которого очищаем. О черный змей, о демон разврата и хмелья, услышь меня. От одной своей жертвы отстань.
сними с нее свои чары. Наделяю тебя новым домом, новым телом, новой жертвой. Хмель с нее снимаю и отдаю другой. Солеными слезами ей теперь рыдать, от хмеля век не отстать. Черный змей, бери новую жертву. От одной снимаю, отсель другой отдаю. От своей старой жертвы отвянь, отстань, отвались, сгинь. Вот тебе мой указ и новый дом, да будет так. После этого берем фотографии с солью и сыпем соль вот сюда. Слезами горючими, солеными тебе рыдать, от порчи моей не освободиться. Никому мою порчу не перебить, не перешептать, не переделать, не отделать, ни черновласке, ни седовласке, ни бабе, ни мужику, да будет так. А кто посмеет, тот сам себя и зароет. Аминь. Фотографию жертвы новой берем с этой соленой водой, выносим на улицу, выливаем воду на землю, фотографию закапываем в любом месте, неважно где. И забываем про эту фотографию. А фотографии того человека, который очищаем, сжигаем на свече. Не буду показывать лица, поскольку это некорректно, чтобы люди не знали, с какого человека я это снимаю, поскольку человек занимает ответственную должность. Сюда приходят люди, которые очень неплохое место занимают в обществе, и нехорошо говорить про них. Вообще это этика. Не говорить о человеке и его проблемах. Гори, гори, сгорай, порча. Гори, гори, сгорай, порча. Гори, гори, сгорай, порча. С тебя снято, другому отдана. Порча обратной дорогой. Не вернуться, в новом доме жить, поживать. Ту жертву есть, жевать, кровь пить, про тебя забыть. Истина заклята. Да будет так. Та особа, которая в данный момент под этой емкостью спрятана, она много чего уже на свою голову взяла. Пусть возьмут и это тоже. Свечи берем, тушим в этой соленой воде. Порча снята, новым домом наделена в теле той, которая здесь истина. Порча снята и новым домом наделена в теле той, которая здесь истина. Эти свечи вместе с этой водой оставить там, где воду выливаем. Уверяю вас, что самые сильные работы — это те, которые длятся недолго, коротко, спокойно и в такой вот обстановке, непринужденной. Всего доброго, спокойной ночи. А кое у кого, наверное, ночь будет не очень спокойной. Удачи!